Большие каминные топки сегодня в моде. Широкое стекло – то, о чем мечтают многие будущие владельцы камина. Но они могут столкнуться с определенными проблемами, если выберут для себя очень широкую каминную топку. С какими, нам расскажет Валерий, представитель компании Cameo. С чем может столкнуться будущий владелец такой широкой топки? Для тех владельцев, кто именно хочет очень большой формат, надо понимать очень простую вещь. Есть, кроме плюсов, есть и минусы. И один из таких минусов, самый большой, то, что там, где горит огонь, мы видим и футировку, и стекло чистую. Но если мы там, где зона, там, где не попадает огонь, мы получаем и грязное стекло, и грязную футировку. И чтобы этого, по сути, вот эту проблемку убрать, нам нужно загрузить дрова, по сути, от самого угла до самого угла, чтобы высокая температура была по всей площади топки. И просто это очень сложно, потому что, вот подержи, потому что мне надо заложить раз костер, два костер, три костер. Мне кажется, не все готовы этим заниматься, не все владельцы каминов. Да. То есть вы должны понимать, что если вы заказываете широкую каминную топку, вам придется закладывать ее слева направо, от стенки до стенки, иначе... Или заложить 3 костра, или 4, или топить метровыми дровами. А вот это очень сложно, таких не бывает. Поэтому надо понимать, что быть готовым к тому, что в той зоне, где горят дрова, там будет чисто. А там, где их нету, будет приводить к тому, что не очень эстетическая будет картинка именно на топке. Поэтому будьте готовы к тому, что большое не всегда хорошо. Как говорят поляки, что за bardzo, то не здраво. Ну, у меня еще вопрос, а с другой стороны, человек, может быть, он говорит, а мне не сложно раскладывать дрова по топке. Ты сам пробовал это делать? Это сложно вообще топить камин, когда у него дрова лежат по всему поду? По этому поводу я никогда из своих заказчиков не советую топку шире, чем метр или 1,20 м. Это оптимальная длина, при которой еще работает более-менее. А все длины, которые больше, это уже большой компромисс, что там чуть-чуть больше недостатков. Да. Поэтому, чтобы добиться там огня, надо, чтобы она работала не в простом режиме, а там уже добиваться автоматически, то есть вводить автоматику, которая будет регулировать подачу воздуха. Поэтому есть нюансы, которых надо избегать. Так что, друзья, если вы хотите широкую каминную топку, подумайте, может быть, вам нужен не дровяной камин, а газовый, чтобы не сталкиваться с такими проблемами. А с вами был проект Камин Обзор. Валерий, спасибо, что ответили на наш вопрос. Пока-пока.